Простуда и кашель – привычные проблемы, приходящие к нам в холодное время года. Но можно облегчить протекание болезни и сократить ее продолжительность, используя специальные упражнения. На самом деле механизм этих упражнений очень простой. Если какую-то часть тела немного растянуть, а потом отпустить, в это место сразу же устремляется новый поток крови. В нашем случае мы не только улучшаем кровообращение, но и устраняем застойные явления органов дыхания. Начинаем с потягушек. Тянемся одной рукой вверх, другой одновременно вниз. Меняем руки. Затем тянемся в верхний угол, то есть под 45 градусов по отношению к потолку. Стараемся не наклоняться корпусом, а именно как бы вытягивать себя рукой. Следующее положение. Подходим ближе к стене и вытягиваемся вверх вдоль стены. Не переусердствуйте. Во время болезни нужно выполнять упражнения особенно осторожно. Спасибо за просмотр и будьте здоровы!